сука, ёбаный, сука. Это же ездит на этом челюсть с самого начала. Смотри, что делает, смотри. Ой, блядь! Охуеть, И охуеть. смотри, второго, ёб твою мать. Чё случилось? Сейчас снялось. Сети, так называемый Tor-браузер, через который ты просто напрямую, открывая, входишь на любой запрещенный торрент. Ох ты, сайт, да и не только ёпарасоте, торрент, вот на это любой ты запрещенный сайт. молодец. Сейчас не- Ну просто, чтобы вот не убираться каждый раз, потому что есть. Оу! Оу! Он что, дурак? Правильно папа говорит, не с той ноги встала, блин. Ай, сука. Твою мать. Блядь! Стёп приехал. Он на карапете какой-то. Ух ты! Это тоже ударился. Жень, какой ты молодец. Просто. Жестко, братан. Ебать. Блядь. Нет, неправда, остается два варианта, и теперь мы ждем от вас верных вариантов на 6556. Кто первым пришлет нам верный вариант. А мы повторяем варианты. Да.
Простите, очень умные новости ожидают нас впереди. Да, развеселый мне нравится. Развесел.